Сьогодні ми будемо ліпити пострілу. Головне, щоб він був м'який. Ось дивіться, я откарала. І сьогодні ми будемо ліпити, по крайній мере, каразинку. А у мене буде така каразінка. Сіренька. Ну, я думаю, мені... это не хватает. Ну, корзинка на Пасху. Не, я думаю, вы сейчас скажете, что э, рано, рано на Пасху. А вы, как видите, пока я не забыла идею, я решила уже заработать. Ой. Наконец-то я открыла, и теперь будем э, делать корзинку и с зайчиком. Карзинуку із зайчиком І яйцем. Звісно вже пасхальними яйцями. Я дуже люблю цей праздник, звісно. Зараз будемо любити. І будемо вспоминати, як це м -м, класне свято яке. Паски добрі. Усе добре І яйця. Крашень. Ой. Ну, я еще по паску буду, конечно, выпускать. Ну, а сейчас буду либо корыто, корыта э, похоже на корзинку, и потом покажу сейчас. Вот давайте, вышел. Это ручечка есть. Вот ручка. Я из-за нее сейчас держу и не рвается. Вот, видите, такая он Сейчас мы будем лихать яичко. Я вам сейчас покажу. У тут вот таких два. Вот таких в пакете и вот в таком обычном пакете. Ну ладно, сейчас мы будем его смешать, смешивать. И какие оранжевый. Оранжевый у меня самый любимый колер. А вы под низом напишите, какие у вас любимые колеры. у кого будет оранжевый колер, того и паралайкой. Теперь сейчас своим орудием я пороткну. Проткнула. я не бачу дырку. Сейчас. <laughs> Ладно. Открываю параллелу. Вот, заткаю. Так. Я, наверное, буду делать с визорунком, потом покажу. Я сначала сделаю однородное яйце любого коля, а потом его буду делать всякие полосочки, сердечки и всякое такое. И прокрашать. Я думаю, каждый тут что тут быть надо. Сейчас я налеплю яйц, покладем сюда вот, в корзинку и будем лепить зайца. Забыла вам сказать пасхального зайца и пасхальные яйца. Ну, будет такое прекращение. На Пасху, наприклад, а якщо у вас більший, може десь там якась більша кардинка знайшлась, то тоді може розти, як не на Пасху, а в мене буде на Пасху, бо воно ну, маленьке таке. У мене примірно таке буде яйця, ну не знаю, у кого буде краще. Ну, не знаю. Можете наподобие у мене залепить. Да воно будуть батьки щасливі. І хочу вам зауважити, думаю, що надо сделать так, щоб тут було было все одно, що ми будемо його будем его І воно наш останется квадратним там. Ну, здоровый самый странный яйца получилось. Ну ладно. Сейчас я ей покажу, как можно установить его легко. Вот так вот. Яичко. Прилепить. Вот так, хоп. Все, есть. И видите, вот тут вокруг так надо прилепить, а потом сразу надо будет зайца. Сейчас я налеплю яйца и потом он покажу, что он выйдет. Вот сдуется я налей Видите, какие красивые яички у меня получились. Я решила еще и добавить без украшений, Чтобы разнообразно было. И сейчас будем лепить зайца. У меня ага, такого подходящего подходящий анема, а то и уже засох. Нет, так я решил из такого нежно-розового сделать. Бо можно, зайцы такие бывают. Так, сейчас я Думаю, може я не думаю, що його надо показувати, і уші, як делать. Вот, лапи я вже покажу. Так что що, сейчас я налеплю то, что надо, то что кожній дитині понятно, зайця є. І И тоді буду показувати, що далі робити. Не знаю, у мене якось так ще. Так, конечно, он, он не смотрится не очень. Ладно, сейчас буду конечности делать. Сейчас я размотаю баросочек. это какие я, я подготовила для конечностей. Сейчас я уже раскатала. Сейчас я отрежу, скики мне надо для э, задних ног ну, от для передних сейчас я залеплю для передних и потом вот так вот хоп приклеила хоп все есть двигаться да, вот так вот чтобы там есть танц, там спошу по красивее буде. Сейчас. Ну, вот так. Так, а как Так, осталось для задних сейчас вам покажу, как сделать задние. Так же самое, вот так вот там, все тут сглаживаем. А вы, давайте. Тут мы это отрезаем. Трошки вы подумаете, что ты как-то очень не то. А на самом деле, я вот что хотела сделать. вот так вот сделать зайчку вот так вот такая Она знает и их кота есть так такие и у зайчиков так же самое есть у зайчиков есть так же самое вот так Сейчас еще один сделаем. Оп. Подавняем. Чуточку. Чуточку из Так, это чуточку. Так вот. Приклеим. И далее, так ой, вот, ой, только я на считала на эту сторону, и тоже дается аккуратно, так его сделать Так, если э, это так, то надо сюда приклеить. Да, вот так вот. А приклеить вот так вот. Но <laughs> не получается. Ну, ось. Ось. И... А я сейчас прямо влюбился. -таки, ось, такие вот у меня лапы, короче. не знаю, как у так заяц получился, но... Более-менее, но хоть что-то похоже, И самое главное, сейчас будем приклеивать зайца. Этого. Сейчас я приклею его. Опа. Приклеила. И теперь вот так вот. Есть. О! Она вот так получилась. И я случайно прилепила его не тодой. Извиняюсь, я вот тут еще сделала кого яйца. Я тут еще украшение сделала. <плз> pues <laun> так надо сюда и выложить зайца. Всё. это прилепило на той сторону. Всё вот так красота будет. Такая вот. Красота вышла. Сегодня у нас Сегодня, сегодня у нас так я вышло. И можно еще что-то на ручку сделать. Сейчас я сделаю и вам покажу, что я сделала на ручку. Ой, смотрите, я зарубила э, еще крапельки на дождь. По всей дождце я зарубила. приклеила его. И все. Цветок очень силы. Она заяц в корзине и с яичками крашеным. Какие красивые, красивые. Угу. Я все красиво сделано. Я кашу для моего ливня коробок, а еще из пластилина, но нормально, бо я не люблю. Так, ну, я редко. И вот, смотрите, можно еще толстенький овальчик сделать. Так что у вас есть зайчик. его расплюснуть. Сейчас. И вот так вот на животик. Только мне надо подрезать. Трохи. Подрезать на животике. Может они продаются. Число полного на 1. Опа. Угу. И вот сюда вот на живот. Только. Оп. Оп. И вот животик есть уже. Есть еще и животик. Ой, яки. Красивые. И я уже. Виставила відео хеппі-мію І зробила розпаковочку його. Тому дивіться те і оце. ось. І не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій канал. и ставить колокольчик, чтобы м -м, вам приходило уведомление, что э я выпустила новый видос. И всем пока!